Витя умер, как нам говорили, что это несчастный случай, никто не верил. Многие разбирались, те, кто разобрались, говорили людям, что, в чем причина. Писали даже на автобусах, на стенах, что мы отомстим, мы не забудем. Ну что, ребят, забыли? Я расскажу в этом видео о том, как все происходило на самом деле. Понять, почему случилось это ДТП, надо вернуться немного назад. За несколько часов до аварии Виктор Цой просыпается рано утром и собирается на рыбалку. Вместе с Витей проснулась вся семья, в том числе и его сын. Значит, Виктор знал, что семья уже проснулась. Гражданская жена говорит, что сейчас я приготовлю завтрак и поедешь. Он говорит, да не, я сейчас на рыбалочку быстренько съезжу, приеду, тогда уже позавтракаем. То есть задерживаться ему на рыбалке, не было смысла. После ДТП в багажнике москвича найдут всего 2 рыбешки. 2 штуки. Значит, рыбалка в тот день, не задалась как минимум. До этого дня 4 дня подряд стояла жаркая погода. Дождя не было. Итак, Цой поймал всего 2 рыбешки. И, как известно, на рыбалке он провел порядка 5 часов. Получается, Цой знает, что его ждет семья на завтрак, и он 5 часов сидит у воды просто так впустую. Конечно, может быть такое, но это маловероятно. А сейчас самое главное. Перед точкой ДТП, за несколько метров до этой точки, по обочине, видны были следы от колес москвича. Правые 2 колеса были на обочине, а левые 2 колеса ехали по асфальту. После ДТП доказали по протекторному рисунку колес, что это были именно колеса от автомобиля Виктора Цоя. В том месте обочина – это песок и небольшая травка. День был жарким. У следователя, приехавшего на место ДТП, каблуки проваливались в эту обочину. И когда москвич выехал полностью 4 колесами на асфальт, 2 правых колеса оставили след на асфальте. Было четко видно 2 полосы из земли, вы поняли, которые потом переходят в одну. Понимаете? Такой грязный след колеса могли оставить только утром, когда земля была еще сырая, была роса. Ведь когда выходит солнце, земля быстро каменеет. А ДТП произошло в 11 часов 28 минут. Значит, Цой приехал на рыбалку, посидел там у воды, максимум 1-2 часа и поехал обратно. По пути домой, когда была еще роса ранним утром, его остановили у остановки, или он был вынужден остановиться у остановки, провел на остановке примерно 3 или 4 часа, и после этого начал потихонечку выруливать на дорогу. Затем снова свернул на обочину, проехал 10 метров и опять выезжает на асфальт. Только уже после этого раза следов от правых колес не остается. Это говорит о том, что Виктор Цой простоял на месте первой остановки у обочины несколько часов в росе. Затем роса высохла, и его автомобиль продолжил движение. Причем в тот момент, когда ехал автобус. Прям трындец, какая удивительная ситуация. Скорее всего, настоящая картина выглядела так. Виктор Цой отправился на рыбалку, посидел у воды максимум 1-2, возвращается домой и был вынужден остановиться на остановке, где его уже заранее ждали. Ведь не зря же он остановился именно у остановки, потому как, здесь вырез большой. И в этот период, что он провел на остановке несколько часов, случилось нечто, что привело или к уже гибели Виктора Цоя, или его обездвижили. Затем в заданное время усадили Виктора Цоя за водительское кресло и начали толкать автомобиль до нужного места столкновения. Но, видимо, слишком рано начали толкать, и Каруса еще не было по времени видно. Или позади ехала крупная техника, и они свернули на обочину снова. Затем опять вывернули на асфальт, и, как увидели мчащийся автобус, повернули рулем в сторону Каруса, а сами отбежали от точки столкновения. Автобус возвращался с ремонта, и по рации контролировать, во сколько он выйдет с автосервиса и примерно во сколько будет в этом повороте, крайне легко. Это расследование проводило множество технических экспертов, негосударственных, а независимых. И все склоняются именно к такому развитию сюжета. И официальная версия о том, что москвич ехал со скоростью 130 км в час и потом перед поворотом врезается в Викарус, да такого быть не может. Ведь поворот очень крутой. И вильнув рулем влево на скорости 130 км, машину просто бы перевернуло несколько раз. А если бы и не перевернуло, то, в лепешку Витя разбился бы об этот Карус. В лепешку, и все. Но там повреждение было не столь такое уж и большое. Это водитель автобуса Янис Фибикс. Именно он был водителем Каруса в тот день.